Сегодня я вам расскажу о нашем новом эксперименте с деревом и эпоксидной смолой. Это было испытание в новом для нас формате. В этом видео честный рассказ о том, как родилась первая партия нарт с черным перламутровым узором из эпоксидной смолы. Подобрали дерево, создали опалубку для заливки, залили и отправили на ЧП-установку для фрезеровки нарт. Зачистили труднодоступные места, сняли фаску и отправили на покраску. Нанесли несколько слоев глянцевого лака. Именно покрытие лаком стало последним актом трансформации. Поверхность заиграла, а перед нами возник 3D-рисунок. Узор будто ушел внутрь доски и приобрел глубину и объем. Это была наша первая попытка в таком формате. Получилось изделие, в котором можно не только играть, но и любоваться. Это не просто нарты, это диалог дерева и смолы, где каждый элемент создан вручную и с душой. Смотрите видео до конца и почувствуйте тот момент, когда идея становится искусством. Ваш Тверь Мебель Лофт.